Вітаю, друзі! У крайному відео ми з вами шукали обґрунтовану відповідь на запитання, з чого починається родина, яка так сильно турбує військового злочинця Володимира Путіна, що він навіть на фортепіано цю мелодію навчився грати. Що навіть вже знайшов, з чого почалася сусідня Україна. Яку, як нам стало ведомо нього, выдумал силою пролетарской мысли. Товарищ Ульянов Ленин. Это все придумал Черчилль в 18-м году. Хоть же, про Украину Винтепер знает все: всю подноготную, по-русски говоря. Ибо, к слову, этот российский фразеологизм не имеет дословных переводов на европейские языки. К чему бы это, а? А, а вот кто зачал Московию. Путин по-прежнему не бы, ни, ни мы. Только какая-то невнятная болтовня про печенегов, которые кого-то там доставали. То ли лично Путина в ленинградской подворотне. Папаша, огоньку не найдется. То ли археологов, копавших за Рюрика, его городище. Между тем, ответ очевиден. Свидетельство о рождении Московии существует. Московию а значит ее продолжение, о Россию зачал Чингизит Буке. Когда наделил землицей первого московского удельного князя Данила Александровича, чтобы тому было, где воткнуть Кремль-Кермен, куда баскаки таскали награбленное в Залесье барахлишко и Крутицкое подворье, где все те же баскаки отмаливали грехи. И это недосужие домыслы какие-то о сведении и сказании о зачатии царственного града Мацкого и Крутицкой епархии, составленного крутицкими же монахами ради подтверждения своих имущественных прав на землицу. Типа, нам сам Буке ее отписал. Не имеешь права, старший приказал. Але, подверье, побудованное Данилою на Крутицях, было лучше структурным педрозделом у Москвы, и тогда выникает вопрос, а где же находилась штаб-квартира этой впливовой структуры, которая отримувала ординские дозволы на раз? Для меня невозможного мало. Тобто, где сидел сам епископ, где была его кафедра, мордатые папы, злые бабки кликуши в черном, много золота и все такое прочее, что к этому прилагается. Вот же Шойгу, Герасимов, где епархия? Шойгу! Герасимов! Где...